Проходят века, меняются времена, рушатся империи, рождаются новые. С лица земли исчезают целые народы, появляются новые языки. Великая поступь времени меняет по своей прихоти огромные пласты человеческой жизни. Сохраниться в этом водовороте времени, не потерять себя – задача не из легких. И в этой палитре человеческого мира Абхазия и абхазы занимают свое место. Одежда, как элемент народной культуры, цель нашего исследования. Одежда древних абхазов, дошедшая до наших дней, была красивой, очень колоритной, практичной и многофункциональной. И из того, что мне известно на сегодняшний день, и по литературным источникам, и по полевым материалам, наиболее древний тип одежды для Абхазии является акядж. Акядж – это кафтанчик, который по крою идентичен адыгейскому кягва. Кягва – вот это даже совпадение акядж и акягва, совпадение по звучанию даже и по основе, это говорит о том, что это уже древний тип одежды. Наиболее популярной формой мужской одежды была черкеска с архалуком. В народе сохранилось выражение «носящий абхазскую черкеску», что характеризовало человека с положительной стороны. Я привык с детства одевать вот эту нашу национальную форму, потому что я когда учился в школе тоже, носили, танцевали, пели. И до сих пор мы не каждый день, конечно, носим, но все-таки по праздникам, по свадьбам, когда надо, мы всегда носим. Летное время, она холодная, а зимой теплые. Так что, когда привыкнешь без него, очень трудно будет ходить. الشيبتو هري أحباب شارك أخو تصوما قرجرا كقوما نحدو كقوما أباس وشيبتان شلو حنوتصو عملا يمزاق يسحر تيستخو هري أبسو مبتانو شو وتشاجشا وتاشا وقلشا وخمي بقشا وكابزو تاس تنزاس دشكو أسكاز نبس داسد قلن ميلات لو زيادة ستام زيعنا بشعيد سازاي ستهم تنسبسوه بسعنو السعيد نسبرورو دوا حبس نفس واقع زميعي ستاشم زنقاقاشانا يحز وشت يا خمز غص شدي بخاص شيء وسفوع ربلي حبس وعرب نسبرورو دجيزي فيميعا ستهم زن وجراس أسخ قلو زي سد قلو ما خاصعين يراتشونيز شوقو بيراتشونيز زخريز موغبسين. Еще 20 лет тому назад в городах и селах Абхазии можно было встретить людей, носящих национальную одежду. В настоящее время абхазскую традиционную одежду демонстрируют танцевальные коллективы, артисты театра. И только в далеких селах еще можно встретить стариков в национальной одежде абхазов. Однако в последние годы в молодежной среде стал проявляться некоторый интерес к традиционной одежде, особенно у студентов, обучающихся за пределами республики. Чтобы показать свою колоритность, свою самобытность, мы должны, наверное, потихоньку уже переходить на свою форму одежды. Конечно, европейская форма одежды тоже прекрасна, но она, может, не всегда нужна будет. Нам иногда надо хотя бы начать на праздниках одевать уже свою форму одежды, чтобы потихоньку открывать свое лицо людям. Молодежь немножко говорит, что очень трудно носить абхазскую, да, вот так, мжакаба. И мы поэтому решили немножко стилизованно под абхазскую одежду сделать более молодежную форму. Надо признать, что в Абхазии мало людей, производящих национальную одежду на профессиональном уровне, но все же они есть.
Это платье мы пошили, это наш образец. Его можно как национальное свадебное платье. Вот на Северном Кавказе девушка выходит замуж в национальном платье. Они специально заказывают. У них традиция такая. Раԥхьа иргыланы ауаҩы дзусҭоу злоудыруа ишҵалоуп. Ҳабацәа, ҳабдуцәа иршәырҵон аԥшәмаҭәа, еиҿкааны пату ақәҵаны. Рцәажәашьа хазын, ргылашьа хазын, рҩышьа хазын. Уажәы ҳашнеиуаз рызегьы акакала ирызу ҳааиуан. Иаҳгап уажә амц ԥсалаӡам ҳчарақәа ҳҭаца дышбанаҳгуа. Лыбжа хтны, ажьасра дуӡӡа изганы, лыбжа хтны аҭаца дыдҳарбоит, нас имиԥалгараны иҟоу иаԥсырҵас убри. Абри ԥшӡаӡами, абас дыԥшӡаӡа аҭаца угәараҟа данааилак угәы-зымҳаӡуеи, абри ҳаҭа дуцәа зегьы иаҳҭахуп. Иҟалозар, абрахь ҳаиас. Абри абнахьы агәараҭаҿы иҟоу абранӡа згәы ҭыхны ашәҵақәа хырҭиуа, абри иҟалозар иаҟәырхаат. Ҳара иаҳтәым уи изтәу дырышҟа иргаат. Ҳара иаҳтәу абриоуп, абас еилҳәаны аҭацацәа ҳгәараҟа ианаҳҭахуп. Сейчас в данный момент я шью для солистки Шаратен ансамбля. Вот северокавказский вариант. Вот с этими аппликациями. И вот такие. Я расчерчиваю газель. Элемент черкесский. В старину вот носили, сыпали сюда порох, это самое, войны, короче. А сейчас делаем элементы, похожие, декоративные элементы. Мне нравится вот шить. Я когда-то вот танцевала тоже в школе. Нравится мне вот шить вот. Орнамент абхазской национальной одежды по-своему самобытен. В нем угадываются мотивы животного мира, птицы с раскинутыми крыльями, очертания диких животных. Животный узор получил довольно широкое распространение в орнаменте абхазов. Это традиция, которая восходит к памятникам кабано-колхидской бронзы. Это глубокая традиция, насчитывает тысячелетия. И именно у абхазов в орнаменте она сохраняется, и сохранялась, вернее, сейчас уже качество как таковое уже исчезло, а вот в музейных коллекциях можно найти. Традиционной формой головного убора абхазов является башлык. Он шьется из цельного полотна ткани, сложенного вдвое, кроется в форме конусообразного капюшона и двух длинных концов. Этому башлыку уже около 200 лет. Это прадедушкины башлыки, она досталась мне. И я вот сейчас современные все вот эти, то, что мы шьем, все башлыки стандарт. Для меня это образец. По этому образцу я шью все. Вот в каком она состоянии. Вот его стандартный размер. Абхазам известно множество способов надевания башлыка. На свадьбы его одевали, обернув вокруг головы. На похоронах его распускали. В жару его носят, перекинув через левое плечо. Зимой им повязываются как платком. При быстрой ходьбе его обвязывали вокруг талии. И, наконец, во время сбора урожая башлык заменял сумку. Башлык на сегодняшний день, регион его не очень широк, он ограничивается, опять-таки, абхазо-адыгскими народами. В Западной Грузии он тоже встречается, но это исконный тип головного убора, который был приспособлен к очень древнему головному убору, войлочному, конусообразному колпаку. Вообще башлык я бы рекомендовала, поскольку башлык одевали не только мужчины, а в основном сейчас одевают мужчины. И то редко, и то в ансамблях, и то стараются как-то
А я считаю, что нужно именно больше пропагандировать эту форму головного убора. Она редкая, у других народов она не встречается и так далее. Этот головной убор можно и пропагандировать среди девушек, например, могут его одевать. رابخة زرقلون باسبش غرطوت تربا أكم جني شو اخترباش كوا جيو خدي كرشنا خبر شني خوس غرطوت أبرقة أتشو خومو أبرق اخترباشو أنا غرطوا هابتشو حبدوتشا إن خالتو يشز بكذو بداخل بس ما تشكا غزل أسياني كلو ناس أريجات شراس ياكل شوي. أرجع بيجات أبري بس أزيل هو دكتور بيجات كولا. أباس يبشر أبري يرككني قلار سزع. وجاك الله سيشز دريب شالو. أباس عاقل أبري أباس يوخوصت ناس رختي أمحت عاجن أبرش تخبس يجوحون. أباس يجوحونه يدرفش زود يرى أزني شامة بختر بتجيب يشوف حزب شختر با خطرة أجان برترنيغو سرا يزدرو يخبى كان زوجنا برجس وصل شايفين يخنزي لسكاز أبريجانو بكان زوج يزدرو. Мы знаем, что в каждом государстве, каждый народ, встречая гостей, больших гостей, встречания одеваются в национальную форму одежды. Когда вот хлеб-соль там, да, предлагают. Почему бы у нас это не внедрить? Человек 10 молодых, красивых, симпатичных ребят, которые одевались в абхазскую форму одежды, встречая гостей на псо. Я думаю, что это было бы очень привлекательно и было бы очень красиво. И вот так вот, если там применять, там, молодежь тоже, присмотревшись, может, со временем тоже начали бы одевать. Я хочу заказать платье. Сейчас она мне привезет материал. Оно такое стилизованное, чтобы и классическое было, и в то же время носило национальные какие-то черты, орнамент какой-нибудь. Вот в Пицунском храме, когда я выхожу, чтобы у меня был такой костюм обязательно, потому что если мы не будем носить свое, поднимать свое национальное, это никто этого не будет делать. Вот. И вообще, когда есть свадьба, веселье, День Победы, вот такие большие праздники, мы бы могли бы все выходить в национальных костюмах. Почему другие народы, узбеки, казахи, буряты, они идут на праздник, на парад, они идут в своих национальных костюмах. А почему мы не должны? Почему бы президенту Абхазии, допустим, в абхазской форме иногда не принимать гостей? Я думаю, что это только его сделало бы выше, красивее, лучше. Я думаю, что это, да, я думаю, что это не позор носить нашу форму, ибо тысячелетиями наши отцы и деды, защищая Абхазию, носили эту форму, и это всегда было прекрасно. Это даже форма воинов, вообще вот абхазская, да, она форма воинов. Почему бы наши военные тоже иногда не одевали бы, допустим, на парадах черкесскую, как военную форму? Я думаю, что это только украсить папаху, башлык и так далее. Это очень красиво. Потому что я знаю, что в Сирии еще где-то, по-моему, охрана президента носит именно черкесскую, вот, абхазскую национальную форму. Почему бы нам не перейти к этому? Я думаю, что уже пора. Любой народ интересен миру своим искусством, одеждой, обычаями, традициями. И чтобы не исчезнуть и не раствориться в другой культуре, мы должны помнить и сохранять образ древних абхазов. Тем более, что нам есть что показать.